А далі випуск новин. Ми дивитимемося разом із сьогоднішнім гостем студії, колишнім президентом Грузії Михайлом Сакашвілі. Вітаю вас. Вітаю в нашій вас. студії для початку розмови. Я пропоную переглянути матеріал про епіцентр сьогоднішніх подій, місто Слов'янськ. Розстріляне місто, спалені будинки та набої на вулиці. Все це стало реальністю жителів Слов'янська. Ось це відео свідчить, за яких умов прокинулися містяни недільного ранку. Цілий день у неділю в місті тривав артобстріл. Бойовиків виганяли займаних позицій як наслідок. Серед міста Слов'янська зазнала нищівних ударів. У понеділок ситуація вряглася. Люди вийшли на вулиці зафільмувати, що сталося з містом, як на цих кадрах. Після артобстрілу в центрі міста густий чорний дим, горять цехи меблярні, А ще обстрілу зазнали будівлі СБУ, міліції міськвиконкому. Там огніздилися терористи. Згорів і центр відпочинку для дітей в ньому засідали сепаратисти. У цьому центрі, який на відео палає, терористи обладнали собі казарму. Після обстрілу вони вивезли частину вцілілої зброї. Очних даних щодо втрату сепаратистів немає, як і відомостей про постраждалих мирних жителів. Терористи так само ними прикриваються, обстрілюючи армійців. Ось на фото самохідна гармата бойовиків. Вона ховається на церковному подвір'ї. За словами військовиків, з такої зброї терористи хаотично обстрілюють місто, адже слов'янськом кружляють кілька вантажівок, на яких і перевозять мінометні станції. Так це два попадання один один сюди влетів. В місті, за словами жителів, основні продукти харчування є, магазини працюють, а от аптеки закриті всі. Гроші з карток у банкоматах зняти неможливо. У й досі перебої мобільного зв'язку. Попри те, що доступ до інтернету є. А от рейсові автобуси ходять рідко. У слов'янську місцями зникає електропостачання. Отож, на повну потужність не можуть працювати помпи для подання води. В деяких районах міста її немає вже шостий день. Людям доводиться в руках тягати багатолітрові сулії відра. На цьому відео містяни застують кілька годин у чергу з надією набрати води. Нерви не витримують, і хтось у черзі зривається на крик. Відновити постійно електро, а відповідно й водопостачання обіцяють, коли скінчаться бойові дії. Донецько були не в змозі працювати під кулями. Отже, в таких чергах людям доведеться ще довго попостояти, але на цьому відео видно вже зараз люди не витримують і дають волю кулакам, як ось ці двоє чоловіків. Хто як на цьому фото набирає воду просто з фонтанів в місті страшенна спека та на щастя, сьогодні пішов дощ. На вулицях і в соцмережах йому так ще ніколи не раділи. Втім, люди так само покидають місто в різних напрямках, хто в Росію, а хто на Західну Україну. Багато виїхало, але й багато лишилося. Люди, становіть. За штуби не получаємо мирні люди. Ми жить хаті мирно, Амагіті нам я не знаю кому обращатися. До початку квітня у Слов'янську мешкало 110 тисяч люду. Ті, хто не встиг або не має грошей виїхати, ховаються по підвалах. Зате самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов радіє Слов'янськ і столиця Чеченської Республіки Грозний стануть містами-побратимами на у Слов'янську, стільки найманців кавкасців. Господин Михайло, я испытаю коротко. Вам, это ничего не нагадываешь? Сегодня, я посмотрел сюжет сегодня, Россия объявила, что она рассматривает вопрос о возбуждении уголовного дела и объявлении меня международным розыск с аналогичным действием. Я думаю, что когда мы защищались от российских оккупантов и от их подготовленных ими бандитов, и э, я думаю, что это не случайно, что сегодня они объявили после инаугурации президента Порошенко. Они этим говорят президенту, новому президенту Украины, вообще не вздумай защищать украинский суверенитет, потому что мы тебя потом достанем. И потому что, если посмотреть, как они заявление сделали, это не для меня было. Отношение ко мне давно известно. Это просто для ушей украинской аудитории. Я думаю, что они недооценивают ни и новоизбранного президента Украины и недооценивают э, решимость украинского народа. План Путина очень четкий. Он хочет, он будет бесконечно сейчас говорить про мир, предлагать соглашение по перемирию, прекращению огня. Это у нас было в Абхазии в 90-х годах. Чеварнадзе подписал три соглашения о перемирии, и каждый раз они отхватывают у нас большой кусок территории. То есть они говорят, мы тут ни при чем. Чуркин там какие-то заявления сделал, Лавров. Но на, там они будут засылать все больше и больше бойки. У них цель такая сейчас. В течение нескольких недель, пару, двух-трех двух, месяцев вытеснится туда украинские войска, постоянными нападениями. За ними, конечно, последуют сотни тысяч перемещенных лиц. Уже сейчас начинается прибывание. Я был сегодня в Одессе, там уже беженцы. Днепр, в день по тысяче, по по да. тысяче беженцев э, перемещенных лиц. Поставить украинское государственное поколение. Они рассчитывают на то, что они нанесут военное поражение в Украине. Они вызовут огромный кризис вот, перемещенных лиц, сотни тысяч людей, которые просто негде будут жить. Я сегодня смотрел, как они уже там в санаторий селят, их там курсовки выписывают. И отправить украинскую экономику в свободное падение. То есть сделать все, чтобы задушить украинскую государственность. Поэтому, э, что бы они ни говорили, Путин от этого не отступится. И поэтому сейчас у Украины нет сейчас больше времени, даже не будет времени взять западную помощь, которая обязательно последует. То, что вы имеете сейчас, Надо защищать українську гасторством я прекрасно розумію тих людей, хочуть миру. Но мир по путіну це повне капітуляція України. Мір по... справедливий это тот, коли Україна збавиться цих терористів, этих бородатых людей, которых яких тоді заслали. А И... як від них позбутися? Ви тільки що сказали, рішучість українського народу так. це є. У нас є новий президент, і його кроки ми ще не знаємо. В своїй інавгураційній промові Порошенко сказав, що протягом тижня э, він може зупинити. эту войну. А вы кажете, что будут еще наступы, еще будут провокации? Это ну, была лякачка. Украина проявляла удивительную сдержанность, и, и речь президента Порошенко была очень, очень, резонной и очень такой мирной. Но есть разные интересы. Вот сейчас я с большим удивлением и с беспокойством обнаружил, что ОБСЕ назначила своим представителем госпожу Талявини. То есть какая ситуация сейчас в Европе? В Германии канцлер Меркель хотела поддерживать американскую инициативу, чтобы ввести такие санкции по России, которые Россию, российской экономике, путинской экономики сломает хребет. Россия это большая бензиколонка. И как только ведут санкции на это бензин и газ, на газ и нефть, это начало конца путинизма моментально. Но есть американский интерес. Есть не германский МИД, это коалиционный партнер Меркель, который не хочет этих санкций. Так сейчас вам подсунули Талиовине, которую в свое время они использовали после Южной Осетии, для того, чтобы. Она все факты правильно описала, но немецкий МИД ее тогда, тогда был такой же, тот же министр, посадил Шо, прямо, что за чтобы, она, чтобы она сказала, что, в принципе, факты это все так, но не надо особо вводить санкции против России. В принципе, такой uh -huh. вывод следовал после того, как в принципе обе стороны каким-то образом это виноваты. Uh -huh. То есть, самый решающий момент, они просто вам. Прямо скажем, подсунули свинью, я как образно выражаюсь, uh -huh. назначить дипломата, который знаменита тем, что она будет все делать для того, чтобы Россия вылезла сухими из воды. И в этом смысле, конечно, да, да вам надо еще больше защищать свои государственную Что нам нужно делать? Что, думаю... нужно делать? что Сейчас Порошенко, каких кроків мы можем ожидать от него? Вы кажете, он решительно налаштованный он настроен очень решительно. Я думаю, что другого выхода Украины сейчас нет. А Сейчас выход один. Тем, средствами которые у вас есть, интенсифицировать антитеррористическую операцию, конечно, максимально избегая жертв. Вообще надо избегать жертв населения. Это большая трагедия. Потому что действительно не защищены люди, которые не заслужили, чтобы, их, чтобы они в таком положении оказались. Я, мне, мне это напомнило начало 90-х Грузии. С другой стороны, конечно, все, надо, все время надо оставлять двери открытой о диалогах, но с, не с точки зрения поражения Украины, а с точки зрения, когда Украина будет иметь полную инициативу, я думаю, что она сейчас имеет инициативу наступления параллельно все время открыть, открыть, оставлять открытое для во первых местных интересов переговоров по местным интересам и во вторых конечно можно и договориться с россией но не так как на их условиях то есть когда они вам просто делают такое то что они будут умывать руки всячески избегать этих санкций путин боится санкций он прекрасно понимает что эти санкции его сломают но он также боится победы украины потому что победа и успех украины это тоже конец путинизма поэтому сейчас как никогда нужно мобилизовать общество, защиту, то есть поддержку ваших вооруженных сил, ваших правоохранительных органов, ваших волонтеров, которые там сражаются. Одновременно, конечно, украинское государство должно все сделать, чтобы предложить пакет децентрализации. Я сегодня был в Одессе. Потрясающий город, потрясающий потенциал. Просто надо им чуть-чуть отдать децентрализованные права. И это касается многих регионов Украины, чтобы они развились, чтобы появились первые признаки успеха, борьбы с коррупцией, реформы. И параллельно с тем, что вы должны, конечно, защищать свой суверенитет, одновременно говорить о мире, одновременно укреплять украинские государственные институты и обновлять, все это даст вам абсолютно выигрышной козыри в этой в борьбе. Потому что Путин от вас не отстанет, я его хорошо знаю. И он будет, для него это решающая битва. Он сам ее выдумал, но сам решил, что если ее проиграть, ему конец. Видимо, так есть. Про пакет реформ мы еще поговорим. Да.